Прибыл сегодня на этот безымянный и полусекретный прудок. Красотень. Сегодня ветер был вообще сильнейший. Я приехал с ночевкой. Сейчас уже 6 час, 5:30 точнее, доходит. Цель у меня сегодня половить хищника. Нашел резинку. На резинку буду рыбачить. Наверное, здесь вот завезу. 5 или 6 крючков у меня там. Сейчас посмотрим. Снасть уже давно не использовал, она лежала целая, хоть не целая. В общем, у меня где-то 1,5 часа на все сборы, на установку. Взял опять микролодку вот эту. Блин, надо смазать дверь. На ней буду устанавливать. Нормально. Плавал уже, не утонул. И кружки еще есть у меня. Живца тут наловить вообще не проблема. Один за одним он клюет. В общем, время не буду терять. Сейчас в первую очередь резинку завезу. И будем отдыхать. Надеюсь, щуку поймаю. Вечером планирую ее на костре пожарить. Ну, это планы, конечно, мечты. Но надеюсь, они сбудутся. Так, по рыбакам он там на лодке плавает. Похоже, это сети, что ли, блин. Вот гады, блин. И справа я видел, тут удочку на живца тоже закинул человек. В общем, все. Устанавливаю, а потом дальше все покажу. Подписывайся, ставь лайки и жди новых серий. Все, завез резинку. Не такая она у меня и длинная оказалась. Вон поплывок видно. Но для этого водоема этого достаточно. Сейчас попробую. Отпущу леску с крючками. Попробую вытащить. Будет цепляться, не будет. Тут может коряги какие-нибудь. И пойду живца ловить. И насаживать. И ждать здоровую щуку. Ну чё, поехали живца ловить. Что-то долго сегодня. Обычно сразу дергало. О. Конечно, бы чебачка мелко, но тут в основном уклейка. О, замечательного размера. Так, сейчас 5 штук ловлю. У меня там 5 крючков. Сразу запускаю резинку. Так. Вон что, хищник уже ходит. Так, второго. Не прошло и 5 секунд. Хороший живец. Единственное, говорю, уклейка в ведре быстро дохнет. Но живцом, проблем тут нету. Все, живца подцепил.
Получилось 6 у меня здесь крючков. И запуляем вдаль. Вроде бы вытаскивал леску. Ну, отпускал с крючками, вытаскивал. Ни за что не цепляется, это хорошо. Живцов буду проверять, менять. Ну, если подохнут. Думаю, нормально все будет. Последний штрих. Вот так вот. Ждем, когда она вот так начнет буянить. У меня еще есть вторая резинка. Я, наверное, одной обойдусь. Сейчас подловлю еще живца. Выставлю кружков 5. И сяду на берегу, буду наблюдать. Будет у меня сегодня такая пассивная. Но я надеюсь, если будет клевать хорошо, то и активная рыбалка. Солнце к горизонту идет уже. Полчаса и будет темень. Ну, зажгу костерок. Буду сидеть, балдеть, как обычно. Красота. Народу нету. Я один здесь, хотя выходной день. Все, установил кружки, вон. Короче, живца отпускаем, наловим еще. Темнеет потихоньку. Плыву на берег, достаю кресло и буду сидеть, наблюдать. Ну, скорее всего, наверное, я уже кружки-то не буду проверять сегодня. Потому что в темноте я их фиг найду. В прошлом году здесь даже днем я не мог один кружок. То ли утащила рыба, то ли что. В общем, так я и не нашел. Плавал. Ладно. Ждем поклевку. В принципе, с берега прекрасно кружки видно. Ну, сейчас волны нету. Так что, может быть, и затемно что-то клюнет. Ну нет, значит, утром проверю. Сидим, балдеем. Сижу такой, никого не трогаю. Справа такие 3 выстрела подряд. А до этого я видел с левого берега на правой лодка. Ну, я думал, это рыбак, а это охотник. Он, короче, переплыл. Он там лодку оставил. И он в том заливе по утке стрелял. Ну, промахнулся она. О, слышите? Он туда уже переплыл опять. В общем, промахнулся, она улетела. Ну, тут охотники частенько развлекаются. Так. Кружки видно, но не все. На резинку пока ничего не было. В планах было рыбу пожарить. Щуку хотел пожарить по очень вкусному рецепту. Но пока нет. Думаю, утром-то будет все равно что-нибудь на кружке. Сейчас, короче, спальное место приготовлю. Я буду спать в машине. Пока что-то еще видно. А потом зажгу костерочек на берегу. Не знаю я. Ну, у меня пирожки, в принципе, есть. Я их подогрею на костре и поем. Ну, надеюсь, все-таки, может, поймаю щуку. Часиков до 10, до 11 я посижу. Лягу пораньше спать, чтобы встать пораньше. Может быть, со спиннингом поплаваю, покидаю. В общем, как-то так. Готовлю место. По-моему, я не показывал, как в этой Ниве Шевроле я сплю. Вот так вот.
по диагонали матрас. Такой бывалый, весь в пятнах. Стелю. И отлично. Ну, в принципе, как и в той трехдверной Ниве. Единственное, здесь даже проще. Если куда-нибудь хочешь выйти на улицу, вон дверь есть, выходишь. А в трехдверке приходилось, ну, или с багажник не закрывать задний. Ну, я так и делал. Или через переднюю дверь. Вообще шикардосно. Никакой палатки не надо. Так. Вот финскую свечу подготовил. Я думаю, где-нибудь через полчаса, через час запалю ее. И будем при свете огня рыбу ждать. Мне кажется, наверное, я езжу с ночевкой на природу. Из-за этого запаха дымка и треска костра в ночи, в тишине. Это кайф. В общем, расскажу сейчас ситуацию. Сидел на кресле и смотрел на звездное небо. Сегодня небо вообще прям. Там Млечный Путь, наверное, видно. Ну, снимать бесполезно, я пытался. Ничего не видно на камеру. Ну, не передает. И, в общем, отрубился. Уснул. Потом колокольчик сбрякнул. Я проснулся, побежал. Больше не было. Сидел, ждал. За леску держал. Нифига. Вытащил, короче. А одного живца не было. Сбило, видимо. Он, кстати, он вот так вот пошевеливает, хотя ветра нету. Колокольчиком. Подхожу тоже, держу. В общем, ладно. Ситуация такая. Сейчас хотел, конечно, щуку пожарить, которую не получилось поймать. На костре хотел, там рецепт придумал, чем пожарить. Ладно. У меня есть пирожки. Сейчас я их, так сказать, обдам дымком. Ну, подогрею. Перекушу. И, наверное, спать пойду. Как говорится, утро вечера мудренее. А, кстати, вот, говорю, живца одного не было. Я пошел на удочку пытаться поймать. Нифига. Ночью, видимо, тут вся рыба спит. И мелкая, и хищник. Вон там звезда такая яркая. Так, не сжечь. Вот так вот. Ну ничего, я не расстраиваюсь. Еще утро. Может быть, что-то поймаю. А почему я решил на щуку пойти? Ну, приехать сюда. Как бы окуня я ловил уже здесь. Думал, щуки нету. Хотя раньше была. Сетями тут очень много ловили. В прошлый раз я приехал, на металлокоп ездил, заехал сюда рыбки подловить. Ну, уклейки мелкой. Для кошек, для собак. И, короче, уклейка попалась мелкая. Я ее выдергиваю из воды. Уклейка вылетает, и за ней щука свечку делает и туда. Ну, вот так вот. Ладно, нормально все. Я не из-за рыбы. Кто смотрит мои видосы, может, уже поняли,
что я не из-за рыбы езжу, а время на природе провести. Обожаю дикую природу. Хотя у нас дикая где. Ладно, хорош трындеть. Сейчас, так сказать, поужинаю. Кофеек у меня там есть. И спать. А утром попытаюсь встать пораньше. Хотя я всегда говорю, пораньше спится на природе. Замечательно. Да во сколько встану, во столько встану. И проверим кружки. Здесь я колокольчик уберу, чтобы, не дай бог, если попадется, не разбудило меня. В общем, до утра. Стандартная ситуация. Хотел встать пораньше, а время уже 9 часов. Фу. О. Денек замечательный будет. Фу. Так. Что-то странно. Народу никто не приехал. Обычно тут полно выходной. Там он кружок таскает, вижу. Я и вчера вечером еще заметил. Ну ладно, сейчас проверим. А нет, справа вон там стоят, слышно. Человеки. Короче, сейчас пью кофеек. Сажусь на транспорт водный. И на проверку кружков. Снарядил свой спасательный катер. Так называемый. В общем, сейчас выхожу, выплываю. И буду снимать кружки. Не буду переставлять. Начну он с тех. Они у меня по кругу стоят. Есть большие предположения, что вот там что-то сидит. И вон там кружок сменил свое местоположение. Фу, раз проспал, очень просто буду снимать. А резинку позже проверю. Ну, думаю, там ничего нету. Так бы все равно дергало. Снимать не знаю, как буду на воде. Может и не буду, но попробую. Ну, если рыба будет. Выхожу. Собрал все кружки. К сожалению, ни одной рыбы не попалось. Но вот на 2 кружках, где я подозревал, что что-то клюнуло, там живцов не было, сдернуло. Рыба есть здесь, щука есть. Как бы, ну, не повезло, но это меня еще больше подзадоривает. Да еще вот эта уклейка, она очень быстро дохнет. В следующий раз поеду, возьму, наловлю карасика в своем огородном прутке. Он живучий. И поставлю. Все равно я ее поймаю. 2-й год она не дает удовольствия мне поймать ее. Ладно, так. Что-то я уже свыкся с этой лодкой. Хотя, говорю, надо аккуратно быть. Чуть-чуть привстаешь, она переворачивается. Ладно, плыву на берег. Снимаю резинку. Ловлю уклейку для кошки. И еду домой. Мне еще с машиной надо поковыряться сегодня, завтра на работу. В общем, всем
пока.